Добрый день, Иван Иванович. Пусть ведет Киван Иванович, пусть. ちょっと頑張れ。<laughs> Я ушла. Вот молодой человек хочет okay. с вами поговорить. Это мы должны у вас отвечаться, что, что мы с Новых Лисков, да, сказали, что к вам заходить. Что? Ну отмечаться у вас, что мы пришли с Новых Лисков. Нет? А что же нам сказали, что к вам заходили? Вот женщина привела. Да. На святковому столі Эй, эй, всякого добра Там роды на есть, Там мы песня летится, Там Это я. первое, второе, мой заслон. Да. Все время там их натерлась, а вы еще а. раз подойдете? будете иметь гебель. Она села, говорит, сядьте и сидите. Это она там руководила. А вы запишите. Что? Паспорт там оставил. Ничего тебе не нужно. Я хотел бы у вас узнать, в общем-то. Я помечный доверен особо пани Ольги Герасимы, да Я поняла. Э -э почему здесь у вас стоят люди, полностью подводят к окну, и когда называешь и когда называешь э -э населенный пункт, как новые виски или виски, она подводит и говорит, что вот с номер один это вот три человека. В общем а это где? Кто? Вот только Кто? что вот здесь вот подходили. вот, окно... женщины, подходят к окну. По подходят женщины, встречают. Номер, и, она и называют этот номер, И как бы мне сказали, что вас заметили, что вы постоянно общаетесь с этим номером. Покажите а, мне, пожалуйста, по ту женщину, которая... Ну, давайте, делает... я... Люб... Она сказала, что там список, и она отмечает, отмечает своих, кто пришел. Ну, это к ней. и она взяла Ивану. Она привела к этому. Вот окно Рэша.

Которые отвечают у вот нас. Вот вторая женщина, вот а, которая вон, отмечает. Вон, вон, вон. А вон вторая, что отвечает. Видите? Вы так мной командуете. Приведите ее я сюда. Почему? Говорю, Ух, дядя, объясните пожалуйста, мне, почему я вы мной командуете? Вы можете вы сказать, да, сказать. Почему вы мной командуете? Не, вы попросили вы показать женщину. Хорошо. Вам. Вот да. мы мы а почему сказать? я должна бегать за вами по улице, и вы не, мне вы показываете? же сказали показать эту женщину. Вы же попросили. Я выполняю ваши... Да, нет, нет. Вот. Да. вот, женщина, да. вот это меня подвела и сказала, что здесь надо отмечаться. Вот назвала номер номер один и сказала полностью, что вы пришли. Да, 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 да. Вы попросили, я вам показал. Номер машины я записала, что он

да. Вы меня подвели к окну и сказали, что я должен там сказать... Спросить, что и а, как решает этот он, человек. Вы находились возле машины. Сказал, что Сейчас приедет милиция. Мы прожили возле машины. Я, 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 я вам я я фотографирую. Почему вы, вы это делаете? Потому что это нарушение закона. Сейчас приедет милиция, и юристы. И все будете отвечать. Это то, что вы нарушаете, если я выборил, что у меня права... Вот эта женщина проголосовала еще в 9 утра. Только открылась дельница, они оба проголосовали. Извините пожалуйста, я в проголосовала в 12.30. 12. слышала разговоры. Вы Сейчас проголосовали вы в 9 говорите, утра, 10. начало 10. Ну, У меня видео Давайте, Они вас защищать не, не будут, эти люди, на которых вы работаете. Ага. Я вы не, понимаете. Не, я вы не, не сказали, что я не, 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 не надо этого делать. делать. Скамине, потому, потому что я отмечаю список. А то ваши друзья были в машине. Какой список? Я просто спросила. Нет, вы стояли все время в машине. Они оба с 9 утра здесь. Я знаю. Она советовала всегда. Вот открылась дельница, а она мой... первая Дотя, сейчас... сейчас мой сын приедет, я заведу. Подождите, сейчас Все. милиция приедет. Вот списки, пожалуйста. Вот списки, которые вы. Я сейчас... жду сына, у нас... буду стоять хоть хочу... и У нас записано, как эта женщина подошла я к окну и сказала номер один. А а как их зовут? Три. Все. Как вас зовут? Запишите. Как вас зовут? Документы, Документы у вас есть? Зачем? Зачем вам а Я имею право? Вы знаете, идите, не мешайте. вы при не мешайте мне пенсионерку свои вот эти махинации. Я не, не занимаюсь провокацией, я не занимаюсь, скажите. Почему вы стоите здесь Я жду сына своего, он должен приехать в город. Да, хоть до пяти будут стоять. А Я вам расскажу, я приведу к вам, и вы меня с ним сфотографируйте. И запишите время. Хорошо, договорились. Все. Вот эти две женщины отмечали. Я же вам сказала, я например ничего не отмечала, две женщины отмечали. Вы видели, как я отмечала? Все сейчас милиция будет. Достя, вами вы видели, как я отмечала? Я видела и? все и вас все. снимала при этом, когда вы прятались. за этой Я мишей. не пряталась, я Короче, пошла спросить. Мне не интересует все, что вы говорите. Что, о чем мне Это прятаться? нарушение законодательства. Да? Все. Да. Я ни у кого ничего не украла. Ну, а там будет. Я вас жду сильно. Причем а, вы его ждете ездить. с самого утра здесь, да? Правильно, но ну, он живет в городе. Он приедет Ладно. сюда но на свадьбу. Я его жду, я его жду. Сюда, сюда надо, надо ставить этого наблюдателя. Вы ну, поставьте да. еще на красиво наблюдателя. Где надо, там на и поставим. Потому еще что закон нарушать Конечно. вам никто не позволит. Давайте не будем говорить о нарушении закона. А вы меня не кричите. Если вы хотите, я вам сейчас только нарушений дам о вашей головной комиссии, как это было нарушено с самого начала. А потому, что это ваша голова комиссии. Я тоже могу написать столько протоколов. Не кричите ради бога, идите работайте. Я не знаю, Дайте, ну вам будет не легче, что не я пойду там на углу, мне стану в дуфаке. Я, например...